Иногда в нашем мире появляются люди, чье присутствие само по себе становится искусством. А созданные ими многогранные миры наполнены светом, глубоким смыслом и красотой. Сегодня у нас в гостях Арман Нур. Человек, чье имя давно стало символом вдохновения, внутренней силы и возрождения искусства Армении. Это художник, дизайнер, мыслитель, настоящий философ. Он помогает миру увидеть Армению такой, какой она чувствует себя изнутри. Сильной, глубокой и вечной. Вы не раз отмечали, что у армянского искусства очень большой потенциал, и что оно передовое и может завоевать мир. И в то же время вы упоминаете некий синдром, так называемый синдром генерала, говорите о том, что ощущается нехватка глубокого непонимания искусства в управлении процессами. То есть мы думаем, что мы все знаем, что мы всем можем управлять, взять хотя бы, не знаю, сегодняшние застройки Еревана, взять архитектурную эклектику в городе, да, вот эти все факторы. На ваш взгляд, как можно создать условия, чтобы раскрыть весь художественный и потенциал, весь вот интеллектуальный потенциал страны, и чтобы вот эта бескусица не процветала? Спасибо за приглашение. Вы так красиво сказали предисловие, что мне аж самому захотелось познакомиться с собой. Я и не знал, что это так на самом деле. Вот, вы знаете, я считаю, что для этого нужны более глобальные изменения, то есть более глобальной трансформации, глобальная эволюция. И я не считаю, что то, что сейчас происходит, это, то есть я имею в виду с искусством или с архитектурой, что это что-то, что нужно резко останавливать и менять, потому что это процесс, да, он такой, может, он нам не нравится, может, он и хороший, но он наш. Это наш процесс, и нужно воспринимать с уважением этот процесс и понять, в чем же мы виноваты, что этот процесс случился. Вот так именно пошел. И, вот, например, если едешь в Афины, это древнейший город, это там, жемчужина, да, историческая жемчужина. Но на самом деле в Афинах, например, только Акрополь интересен. А все остальное — это наслоение разных культур, разных традиций, разных народов, причем которые жили, да. То есть и все перемешано, как на базаре, очень плохо. То есть в городе практически город совершенно неинтересный, кроме Акрополя. И для меня еще и археологического музея афинского просто нечего смотреть в Афинах. Но это и есть этот город. Это и отличает этот город от всех остальных городов. И надо воспринимать его именно так. То есть мы не должны сейчас разрушать все, переделывать все, это неправильно. К сожалению, у нас такой народ, мы не любим, если что-то постарело, то есть устарело, то есть если что-то постарело, то мы считаем, что это устарело. И мы начинаем это сносить. Мы никогда не реставрируем, мы никогда не сохраняем, потому что мы строители по сути, мы созидатели по сути, и мы создаем что-то новое, не всегда хорошее, не всегда лучше, чем было. Но это наша ментальность. Например, очень много стран, которые умеют сохранять, умеют там реставрировать каждый уголочек и так далее, чтобы сохранить эту старину. Но не всегда это тоже хорошо. Не всегда это правильно. Например, сейчас, может быть, очень многие люди не поймут меня и не согласятся. Например, мне во Флоренции плохо. Я себя некомфортно чувствую во Флоренции, потому что я просто не вижу сегодня там. Я все время вижу все прошлое. А что сегодня происходит? А где сегодня в этом городе? Да? То есть нет сегодня. Нет дыхания жизни. Да, то есть нет продолжения, как будто это застывшее, знаете, вот что-то застыло в свое время, да, в эпоху Ренессанса, в эпоху там последнее, что можно найти, там, наверное, эпоха Ренессанса, и все, и застыло это все, и остановилось. Да, интересно в этот город ездить, например, и много таких городов, очень много таких городов. Интересно туда поехать на несколько дней, погулять, посмотреть, потому что там не всегда такое видишь. Но жить там это для меня мучение, это ад. Потому что, кто я в этом случае? Какого периода человек я? Я же мыслю совершенно иначе, и мне нужно увидеть этот контраст времен, мне нужно увидеть этот процесс развития, эволюции, и этого я не вижу. Так что вот то, что происходит в Ереване, это, наверное, закономерно, это понятно, это простительно. Да, плохо, может быть, во многих случаях это очень плохо. Как бы надо воспринимать как
как должное. Вот. Естественный процесс. Естественный процесс эволюции, да, такой. То есть мы движемся к светлому будущему, все в порядке. Не обязательно к светлому. И это никто не гарантировал. То не нужно... Да, нужно верить в светлое будущее, но это никто не гарантировал нам светлого будущего, и не всегда будущее бывает светлым. Не всегда эволюция — это хорошо. Понимаете? То есть в процессе эволюции мы, как люди или природа, потеряла очень много важного и нужного. Но это не значит, что эволюция — это хорошо. И поэтому надо воспринимать ее так, как она есть, просто потому что это неизбежно. Вот вы говорите о том, что прошлое — это фундамент, а настоящее — это вопрос очень стратегический для нас, в частности, для Армении, потому что это вопрос проверки нашего существования, что мы вообще есть, да, то есть и в глазах врага, там, условно, да, какого-нибудь, или вообще в глазах мира, что мы вообще существуем. Вот как вы считаете, как нам возродить современное искусство, чтобы в то же время мы опирались на наследие прошлого, но все видели, что мы живы, мы создаем, мы творим? Во-первых, надо... у нас есть очень хорошее современное искусство в Армении и конкурентоспособное со всем миром, я бы даже сказал. И, я пытаюсь, лично я пытаюсь это доказать своим, как бы, примером, да. Многие жалуются, что нет государственной поддержки молодым художникам, чтобы они выставлялись и так далее. Знаете, было бы неплохо, если бы это было. Было бы очень хорошо, если бы это было. Но если этого нет, это не значит, что вот все, теперь мы ничего не должны делать. Все, теперь руки опустились, и мы вот будем ничего не делать. Нет, я собираю вокруг себя молодых художников, везу их, представляю по миру. Сейчас, например, на данный момент 10, но буквально в этом месяце уже будет 20 художников, которые зарегистрированы в Арти вместе со мной, вместе с моей галереей. А это означает, что мы представлены всему миру, потому что Арти — это площадка, где сегодняшнее современное искусство, для того, чтобы быть, нужно быть там. Для того, чтобы заявить о себе, нужно быть там, и других версий нет. То есть для этого делаются определенные шаги, и я считаю, знаете, никогда не понимал людей, которые говорили, ну я же один, что я могу сделать? Если посмотреть историю, всегда личности, единицы меняют историю, единицы меняют мир с ног на голову. То есть это никогда не делается там большим количеством кого-то. Это всегда делают единицы, если внимательно рассмотреть мир. И Гитлер был единоличником, да, в плохом смысле поменял мир, да, и Ленин был единоличником, тоже не в совсем лучшем смысле поменял мир, хотя идеи были бурные, но были претворены в жизнь не совсем правильно. Или же, там, я не знаю, да Винчи был единоличником, Моцарт был единоличником. Это личности. И да, один человек может поменять мир. И это может быть каждый человек, которого мы видим, знаем или не знаем. То есть всем должны брать эту ответственность на себя и не говорить, что я один ничего не могу. Нет, вы можете, вы должны, вы обязаны. Вы уже говорили о том, что вы бы никуда не уехали из Еревана, и поэтому вы живете в Ереване. Вот что делает Ереван вашим домом, и почему не просто, да, местом рождения, но и домом? И вообще, почему, как вам кажется, и вообще должна ли диаспора вернуться? Как это сделать? Как привлечь? Как ей помочь это сделать? Знаете, я никогда не выбирал Ереван. То есть я просто тут родился. Так судьба распределилась, что я родился здесь. И, естественно, если я здесь родился, значит, это мой дом. И все мои воспоминания, вся моя молодость, детство, все мои невзгоды и мои счастливые моменты жизни связаны с этим местом. И будучи абсолютно космополитичным человеком и живущим практически во всем мире, да, в течение всего года я путешествую беспрерывно. То есть даже перебор иногда делаю, иногда даже это влияет на здоровье даже, честно говоря. Но при всем при этом я считаю своим домом Ереван, потому что просто я его не выбирал. Просто я тут родился, как и родителей не выбираешь. Ты не выбираешь родителей, ты просто родился в этой семье. То есть это неизбежно, и эта неизбежность лучше всего полюбить просто. Легче всего полюбить эту неизбежность и жить в любимом городе. И я обожаю этот город, люблю этот город, потому что он мой. Плохой он, хороший, там, не знаю, чистый, грязный и так далее. Какой он, в какой период, каким он был, да, когда-то был лучше, хуже. Но он мой. Мы все не идеальны. Да?
И когда, например, меня спрашивали, а почему вы не уезжаете из Армении, я говорю, вы знаете, родители не бросают. Особенно тогда Армения меня родила, эта страна меня родила. А родители не бросают, особенно тогда, когда эти родители больны и старые. И сегодня Армения немного больна, немного как бы заболевшая. И, естественно, как родитель я не могу ее бросить, я буду здесь и буду поддерживать, и добьюсь того, чтобы он выздоровел. И я не буду ждать его кончины, я добьюсь того, чтобы он выздоровел. А как сделать, чтобы к нам присоединились, да, представители диаспоры? Мы знаем, что у нас очень много талантливых ребят за рубежом. Они должны это почувствовать просто в себе. Здесь нельзя делать какие-то лозунги, какие-то призывы. Это не из этой среды. То есть ты не можешь человека убедить или заставить. Хотя у меня были такие как бы удачные попытки, когда я уговаривал, привозил людей, они переезжали. То есть я находил каких-то очень важных людей, которые нужны, чтобы они были в Армении, и чтобы они преподавали, например, и так далее. И я их привозил. Но вы знаете, время показало, что зря я это делал. Потому что эти люди оказались не совсем теми людьми, которые нужны были здесь. То есть у меня там патриотическое и вот это вот как бы чувство взяло вверх, и я сейчас понимаю, что я не прав, потому что я привез, например, женщину из Чехии, которая владеет определенным мастерством, чтобы она тут учила. Или же, не буду называть имен, потому что эти имена как бы известны, понятны. Или же скульптора из Флоренции, которому было там не очень комфортно и хорошо, и я решил, что здесь ему будет лучше. Но, как оказалось, это не совсем было правильно с моей стороны. То есть не всегда наши лучшие побуждения, да, казалось бы. Все наши, как Жванецкий сказал, все наши бурные идеи толпа буквально приняла, и вот кровавые трофеи опять по улицам влекла. Возрождение, как бы, да, армянского искусства с помощью, например, кадров, которые могли привезти, например, из-за границы и так далее. И мы знаем, что мы любим восхвалять иностранщину, как у нас, да, принято говорить. Вот я, например, окончила факультет иностранных языков, и я помню, что на первом курсе мы дали клятву. Прям вот в буквальном смысле все хором нас прям заставляли эти слова все говорить. Ну, мы как бы, нам это было очень комфортно, как-то все откликалось. Мы говорили так: я даю клятву уважать другие культуры и ценить свою. Вот как эти ценности можно взращивать сегодня в армянской молодежи, которая, и не только армянской, кстати, наверное, вообще, молодежи, которая находится под сильным воздействием глобализации во всем мире? Как вот сохранять это все? Мы любим свою культуру, на самом деле. Мы любим то, что наше, даже с перебором. Но просто единственная наша проблема — мы любим то, что было когда-то сделано нами. Мы всегда гордимся своим прошлым. Мы никогда не гордимся своим настоящим. Очень мало мы обращаем внимание на настоящее. Вот есть такая армянская пословица, попытаюсь по-русски перевести: «Пойди умри, потом я тебя полюблю». Да. Да? То есть вот у нас есть такой комплекс. Да? Мы при жизни любим иностранцев, а когда наши уходят, тогда мы начинаем еще больше любить наших. Вот это нужно попытаться либо изменить, хотя это я сейчас говорю так очень утопическую вещь, изменить что-то, да, в национальном мышлении, или же найти способ, я вот сейчас больше склоняюсь к такой версии, что если у тебя есть недостаток, национальный недостаток, ментальный недостаток, нужно попытаться найти этому недостатку правильное применение для того, чтобы этот недостаток работал в пользу твоей же нации. Не на тебя лично, а в пользу твоей же нации. Например, я это впервые для себя поймал, этот крючочек такой маленький, да, в Неаполе. Значит, Неаполь такой средневековый, красивый, приморский город, шикарная архитектура, но там вешают белье. Да, там люди развешивают белье прямо в средневековых зданиях, со здания на здание идут вот эти тросы, на которых развешивают свое белье, стирку. Мэрия города очень долго боролась с этим,
даже штрафы какие-то накладывала. Но невозможно. Это традиционные, да, неаполитанцы, которые вот так привыкли жить, и все. Это невозможно из них вытащить. Это очень важно для них. Это для них не только высушить белье, а показать, что мое белье лучше, чем твое белье. А мое белье выстирано лучше, вот я богаче. Вот показать свой статус. Это невозможно вытащить, так выковырить из менталитета. И в этом случае мэрия приняла решение, очень оригинальное решение, сделать это преимуществом. Соответственно, город начал брендироваться как город, где вывешивают белье. Приходите, пожалуйста, туристы, и фотографируйтесь с неаполитанским бельем, которое висит на средневековых зданиях. Да и вы знаете, это понравилось, потому что средневековых городов очень много в мире. А вот с бельем городов он один. Точно аутентично. Это аутентично, и это нравится туристам. И когда иногда, вот я наблюдал, да, за реакциями людей, они приходят, и нет белья, они разочаровываются. А где неаполитанское белье, понимаете? Вот надо недостаток использовать, чтобы недостаток работал на пользу, на плюс. Минусы превращать в плюс. Вот. И теперь, если учитывать наши вот эти национальные, да, пойди, умри, потом я тебя полюблю. Может быть, сейчас креативно, я сейчас сходу. То есть я об этом пока еще не думал, конкретно над этим я пока еще не думал, я сейчас сходу буду. Может, нужно умереть? Нет, это шутка, конечно. Да. То есть, ну, надо во всяком случае попытаться найти этому применение. Сейчас я сходу не найду, но единственное, что пришло в голову, наверное, можно умереть. В духе романтизма, да? Некроманский. Но вот вы как-то отмечали, что для сохранения вообще нашей нации недостаточно... Вы оптимист, я знаю, что вы оптимист, но недостаточно вы говорите о том, что только одного там оптимизма, что нужно действовать. И вот у нас действительно с национальным менталитетом, наверное, беда. Как вы считаете, все-таки что может стать той силой, вот, чтобы мы проснулись, чтобы у нас какое-то возникло вот это единение, чтобы народ снова поверил в свое будущее и снова обрел национальный менталитет? Я сейчас буду говорить в скобках и не раскрою эти скобки, да? Нужно, чтобы в Армении заговорил Бог. Вот все, что нужно. И, может быть, для многих это будет из области такой, типа, что ты сейчас сказал? Но поверьте, это придет день, когда это случится. Это сейчас прозвучало слишком нереалистично, но... Ну, вы любите мистику тоже. Не то чтобы люблю, я просто... И все, что мы до сих пор еще не объяснили научно, мы называем мистикой. Я пытаюсь объяснить научно. У меня обоснование мистики всегда научное. И у меня нет просто мистики для мистики. И если что-то не имеет научного объяснения, это просто мистика. Соответственно, я к этому отношусь так, что я пока еще это доказать не могу, соответственно, об этом я говорить не могу, не буду, пока я его не докажу. А сказав сейчас, что в Армении должен заговорить Бог, я сказал с научной точки зрения, уже обоснованно. И все. Лучше. И скобки я раскрывать не буду. Хорошо, вы нас держите в интриге. Кстати, возвращаясь к вопросу о сохранении вообще ценностей, вот мы знаем, что есть Диана Апкар, да, первая в мире женщина-посол, которая внесла огромный вклад в спасение армян, писатель, и, действительно неоценимый вклад. Она как-то сказала, это я цитирую ее слова, да, что жажда власти, жажда денег, жажда золота, территории — это алтари, из которых из века в век приносится можно сказать, жертву человеческая мысль, и что еще там было? Да, кровь и счастье. Вот, прям точная цитата. Как вы воспринимаете эту метафору, и как вам кажется, что может вернуть человечеству способность ценить жизнь выше власти? Например, и применительно к нашей стране тоже. Вы знаете, вообще любое понятие имеет двоякое восприятие, да, то есть негативное и позитивное. То есть та же жажда власти может быть позитивной, если тот, кто жаждет этой власти, хочет изменить что-то к лучшему. И это лучшее, потому что это тоже двоякое понятие. Лучшее для кого-то это хорошо, для кого-то это плохо. И когда это лучшее еще совпадает с желанием и с каким-то видением будущего вот больших масс. Большинства или же это лучшее продумано
на долгие годы, запланировано на будущее и так далее. То есть и жажда власти, и жажда денег — это тоже не всегда плохо. Потому что бизнесмены, которые как бы делают большие бизнесы, дают места, рабочие места, обеспечивают, развивают экономику, а они это делают из жажды денег, но в итоге это получается... То есть, опять-таки, нет абсолютных недостатков и абсолютных достатков. Есть понятие, как этот недостаток использовать в пользу и как это увидеть оптимистично. Вот вы сказали, что я оптимист. Нет, я реалист. Я просто пытаюсь увидеть все реально. Когда это негативно, то я не вижу в этом оптимизма. Когда та же жажда власти превращается просто в борьбу за стул и ничего больше, и можно продать все, лишь бы этот стул сохранить, да, без уже морально, тогда эта жажда власти — это дьявольство, это негатив. А когда это жажда власти для того, чтобы создать лучший мир и сделать крепче свою страну и так далее, это уже позитивная жажда власти. Почему бы и нет? Вы знаете, никто не приходит к власти, если у него нет этой жажды. Но, наверное, в мире были хорошие правители, да? В истории человечества были хорошие правители. Никто не приходит в правительство, если у него... Почему меня нет в правительстве и никогда не будет? Потому что у меня нет этой жажды просто. У меня есть жажда искусства. Вот я ухожу в искусство, и я никогда не собираюсь уйти из искусства так же, как из Армении. Вот, и, соответственно, тут просто нельзя однозначно ставить вот эти шаблоны и клише. Нельзя ставить эти печати. Нужно понять, для чего это жажда власти, для чего это жажда денег, для чего это, я не знаю, третье, я не помню, что вы сказали, как жажда территории. Нет, почему? Почему бы и нет? Почему жажда территории — это плохо, если эти территории твои, если ты хочешь сохранить исторические какие-то ценности на этих территориях, не дать кому-то это разрушить? Почему это плохо? Нет, это неплохо. Но есть еще и очень плохая версия того, когда ты хочешь захватить чужую землю, или кто-то хочет чужую землю. То есть тут все двояко. Нельзя однозначно брать и вот ставить эти клише. Да. Для сохранения наших ценностей необходимо мотивировать молодежь обращаться к прошлому, например, хотя бы банально читать книги. Вот у вас есть статуя читателя, установленная перед детской национальной библиотекой, которая стала, наверное, символом уважения к книге. И в условиях цифровой эпохи вот молодежь, мы знаем, что ни для кого не секрет, что меньше читает. Как вам кажется, как вообще вдохновить молодежь читать? Вообще прогресс — это понятие неизбежное. Да, соответственно, вот приходит прогресс, приходит со своими какими-то результатами, и с этим ничего не поделаешь. Вот сейчас во всем мире очень мало читают. То есть это сейчас не только здесь. Это общая тенденция, это из-за развития технологий, телефонов. Человек хочет короткую информацию, он не переносит долгую и длинную информацию. Он хочет короткую информацию получить и как бы знать короткими какими-то этими крупинками собирать свои пазлы. Здесь ничего нельзя сделать. Здесь практически ничего нельзя сделать. Кроме как спрос определяет предложение. А предложение определяет спрос. Если сегодня, например, давайте я вам такой пример приведу, да, вот сейчас просто пришел в голову. Помните, то, что молодежь не читала, это началось очень давно, это не сейчас у нас происходит, это уже лет 30 происходит, да. Но вот появился Дэн Браун, такой поп-писатель, абсолютно поп-писатель, который вдруг предложил что-то попсовое, но очень интересное. И все начали заново читать. Да, то есть вдруг ты видишь все с этими Дэн Браунами, с этими кодами да Винчи и так далее, и все ходят и прям передают друг другу эту книжку. Может быть, люди перестали читать, потому что писатели проиграли эту войну с технологиями. Может быть, они просто должны встать на ноги и заново начать писать, да, и объявить эту войну технологиям и победить эту войну, и тогда люди опять перейдут к чтению. И я думаю, что это в этом проблема. Потому что я себя сейчас ловлю на том, что мне тоже сложно стало читать. Я сейчас читаю только в самолетах. Для меня это как бы время, когда я могу почитать, потому что все остальное время просто нет возможности, просто нет этого времени, да. И иногда перед сном чуть-чуть читаю, очень мало, потому что засыпаю
уставший до последнего, то есть вот, выжатый, как лимон. Но а, надо, чтобы писатели объявили войну технологиям и победили эту войну, и тогда люди станут продолжать и станут заново читать. К вопросу о технологиях. Вы затронули технологии, в частности, например, искусственный интеллект. Вот художники сегодня тоже сталкиваются с влиянием и присутствием в их жизни искусственного интеллекта. Как вам кажется, он убивает креативность художника или наоборот, это может он как ввести к какому-то творческому взрыву или все-таки мешает проявлению вот индивидуальности? Давайте рассмотрим мировую историю искусства. Сколько художников, которых вы можете отметить как вот гипер таких скал, да, гор, прям вершин, да? Ну, наверное, 10, ну, максимум 15, может, ну, ладно, 20, да? Ну, ладно, 100, давайте так считаем, да? А сколько людей жило в это время? И сколько было художников за весь этот период существования человечества? Миллиарды. Те, кто уйдут в AI и будут пользоваться этим искусственным интеллектом и делать какие-то фейки, они будут, и никуда от них не денешься. Это те же художники, которые, если бы не было AI, искусственного интеллекта, они бы крали у других, там, копировали бы других. Это то же самое. А те, кто креативные и настоящие, должны остаться в истории искусства отныне и всегда, а они все равно, их очень мало. Их там, на данный период времени, наверное, в мире можно отметить там 5 или 4 художника, которые имеют шансы остаться во времени, да, то есть в истории. Поэтому для меня искусственный интеллект — это всего лишь инструмент для тех, кто изначально не созидатель, изначально не Леонардо да Винчи, изначально не Микеланджело или изначально не Ван Гог. Это нормально, и этот инструмент, как в свое время, например, пришел такой инструмент, как Photoshop. И вот тогда все сказали: все, теперь дизайнеры не будут ничего делать, теперь они там инструмент, вот, смотрите, кнопку нажал, и все получилось. Но нет, ведь дизайнеры продолжают делать и продолжают работать. Есть очень хорошая, я не знаю, это метафоричная или на самом деле эта беседа существовала. Я ее не нашел в интернете, но я слышал о нем. Неважно, она была или нет, во всем случае она красивая. Когда Илон Маск и Киану Ривз ведут дебаты по поводу искусственного интеллекта. Илон Маск говорит, что искусственный интеллект займет все пространство, все человечество, то есть не будет больше актеров, художников, никого больше не будет, потому что искусственный интеллект будет все делать сам. А Киану Ривз, это было очень долго, то, что говорил, я сейчас просто очень кратко изложу смысл слов. Киану Ривз всю эту речь выслушал очень долго и молча, абсолютно никак не отражая вот эти нападки, эти фразы. В самом конце он сказал: господин Маск, вы когда-нибудь видели закат? Он сказал: да, конечно, видел. Он сказал: а когда-нибудь вам удавалось сфотографировать этот закат так, как вы его видели? И зал начал аплодировать. Все, этим все сказано. То есть настоящее никуда не денется. А как найти этот вот баланс между искусством как авторским самовыражением и запросами рынка и вообще стремлением оправдать какие-то ожидания рынка? И должен ли вообще художник задавать эти тренды или все-таки следовать, действовать согласно запросам? Художник всегда должен делать то, если он хочет стать тем, который останется в истории, что никогда до него никто не делал. Он должен делать что-то новое, он должен быть в первую очередь новатором. Тем самым он может себя как бы записать в список тех, кто останется в вечности. Как простому обывателю различать? Тут просто нам природа подарила очень хороший сенсор. Когда вы покрываетесь гусиной кожей, то, значит, все работает. Значит, вы у правильного искусства, да, все правильно, все есть. Да. Правда, что шедевры, как вам кажется, создаются в какие-то все-таки критические времена? То есть должны произойти определенные потрясения, а,
в окружающей среде, да, художника, чтобы как-то вот произошла эволюция, так сказать, искусства? Нет, я так не считаю. Да, бывает очень часто в истории искусства, когда вот мировые войны приводят там, вот эта депрессия, этот кризис приводит в итоге к какому-то просвету, да, это тоже. Но это может случиться ведь лично с человеком, потому что лично каждый человек внутри себя — это мир завершенный. И, соответственно, в этом мире тоже может случиться и великое счастье, и великое горе, и великая депрессия, и в положительном, и в отрицательном смысле. И поэтому я считаю, что это неконтролируемо. Да, массово, может быть, при массовых каких-то депрессиях это случится, но индивидуально никто не отменял счастье и несчастье художника. Вы были назначены послом итальянской, если я не ошибаюсь, культуры в Армении и наоборот. И вот глядя Культуры в Италии. Италии, да. Глядя через призму художественного восприятия, что связывает итальянскую и армянскую культуру? Есть ли какие-то параллели, если вы могли бы их провести? Ну, вы знаете, любое искусство имеет параллели. То есть любое искусство — это из одного и того же места. Как бы любая идея в искусстве приходит из одного и того же места. Здесь просто влияет климат, природа, традиции, которые именно и образовались из-за этого климата и из этой природы. Соответственно, это все просто местные традиции, которые вот влияют на определенный вид искусства. Да, естественно, итальянское искусство, оно очень богато, оно очень многогранно и очень весомо в мире, да, в истории искусства. Но как-то, по-моему, в баре, если не ошибаюсь, мне один армянин местный, который жил там, мне сказал: ну, поди, погуляй по центру города и посмотри, какая тут архитектура. А мы еще говорим, что у нас в Армении есть архитектура, там, типа, древняя. Мне захотелось ему дать оплюху. Знаете, почему? Потому что быть настолько... не хочу сейчас оскорбительное слово выразить, но приблизительно поняли, да? То есть, что мы сравниваем с чем? Что мы сравниваем с чем? Я ему говорю: ты понимаешь, среднестатистически армянская архитектура — это то, что сохранилось сегодня, да? В большинстве своем это церкви, это от IV до XII века. А что касается итальянской, той архитектуры, которую ты мне сейчас показываешь, это приблизительно от XIII до XIX века, да? То есть мы сейчас видим что-то там. Ты понимаешь, что это приблизительно 1000 лет разницы? Это приблизительно 1000 лет разницы. Я говорю: ты представляешь, какие здания будут через 1000 лет? И мы что, будем сравнивать сегодняшние здания и здания через архитектуру через 1000 лет? Мы будем сравнивать и говорить, что лучше или что хуже? Как можно такое сравнивать? Это как сравнивать младенца со стариком и сказать: вот младенец глупый, а старик умный, мудрый. Вы понимаете, это очень глупое сравнение, и поэтому я просто сдержал себя и не дал оплюху, и просто ушел. Я тоже, кстати, слышала какие-то такие комментарии. Тоже слышала о таком. Но вот, кстати говоря, об Италии, вы как-то говорили о том, что на вас сильно произвело впечатление Сикстинская капелла. Нет, не Сикстинская капелла, вы неправильно читаете. Сикстинская капелла была моей темой с детства. И я всегда писал рефераты, и в школе писал, и в институтах писал. То есть я изучал Сикстинскую капеллу. И когда я попал в первый раз туда вживую уже, в реальности, я очень разочаровался в Сикстинской капелле. Знаете почему? Потому что, будучи гениальным Микеланджело, это гениальнейший в истории человечества родившийся человек, но у него не хватило научных знаний для того, чтобы рассчитать точку просмотра. То есть сами фрески сделаны гениально, конечно же. Вот, у меня было разочарование, потому что не была рассчитана точка просмотра. И так как мы видели, например, в репродукциях все это близко, и мы ценили это очень близко, мы понимали каждую деталь, видели каждую деталь,
то внизу, стоя и смотря на этот потолок, мы всего этого не видели, и меня разочаровало, а почему он не мог рассчитать правильную точку просмотра? А там же можно лечь. Даже если лечь, все равно это далеко слишком получается. То есть не был рассчитан масштаб, правильный масштаб из точки просмотра. Ну, но на меня произвело впечатление, вы сейчас спутали, с «Тайной вечерей». Вот я всегда всю жизнь с детства видел самая популярная, самая распространенная картина «Тайная вечеря» Леонардо да Винчи, да? То есть мы всегда его видим, у всех дома он висит и так далее, и я всегда удивлялся, почему это так популярно, потому что для меня это была слишком примитивная композиция для Леонардо. Леонардо мог намного лучше. И слишком примитивно все сделано. То есть ничего особенного. В чем феномен этой картины? Я ее не понимал. И я специально со своими детьми, дети были еще маленькие, 10 лет им было, мы поехали в Милан специально для того, чтобы увидеть «Тайную вечерю». И понять, что вот это все равно, это просто пиар, и ничего хорошего в этом нет. Когда мы зашли внутрь, вот здесь была точка просмотра. Гениально проработанная, гениально подобранная точка просмотра, и здесь ты оказывался внутри, здесь ты оказывался одним из них, здесь ты оказывался в том же помещении, ты забывал, что эта картина перед тобой, ты даже слышал звуки и запахи еды, которая там подается. Это просто уникальное что-то. Мы оттуда вышли в абсолютном шоке, и я начал думать про себя, внутри себя, думаю, ну, наверное, я все-таки стал жертвой рекламы, которую делалась всю жизнь. Я, наверное, все-таки это воздействие из-за того, что всю жизнь мне долбили, что это гениально. И вот я, наверное, просто сейчас сломался. Но тут высказались мои дети, и я понял, что нет, это все-таки объективно. Когда они сказали: папа, а как мы после этого будем жить? Вот такой вопрос был у детей. И я понял, что нет, у стая младенца как бы в данном случае, да, работает правильная как бы мысль, и это гениально. Гениальная точка просмотра. Просто гениальная. Вот о чем я говорю, да? Я не считаю, все-таки я как бы не сторонник той мысли, что Леонардо, например, больше талантливее, или гениальнее, чем Микеланджело. Нет, они вершины, каждый в свою очередь, и на равных высотах. Но Сикстинская капелла для меня все-таки была проигрышной. Она проиграла. Вот. Как проиграла «Тайная вечеря». Это, вы знаете, так получилось, что нас с вами объединяют два момента. Первое — это то, что я тоже каждый год пишу письма Деду Морозу, и вы говорили об этом в одном из своих интервью. Второе — то, что вам очень нравится фильм одного режиссера итальянского, которого я считаю вообще своим самым любимым режиссером, это правда, Джузеппе Торнаторе, и всегда показываю своим студентам его фильмы, например, «Легенду о пианисте», «Лучшее предложение», это прям мои самые любимые. Вы называли простую формальность его 1994-1995 года с Жераром Депардье и с Романом Полански. Я хотела у вас уточнить, вы его часто называете, вот что вас привлекает в этом фильме как художника? Мы знаем, что он получил Давида ди Донателло, ну, эту награду за работу художника. И можно ли рассматривать этот фильм как метафору, как бы это лучше сказать, самого, вот как будто бы это процесс творчества, когда художник исповедуется, ну, не знаю, и объясняется перед собственной совестью, например? Знаете, нет, здесь надо рассматривать как фильм, ну, понятно, фильм. Я просто, знаете, я сейчас не хочу раскрывать, потому что сейчас очень многие люди захотят посмотреть этот фильм, потому что мы опять его назвали. Но если я сейчас скажу, о чем он, я испорчу людям просмотр, это будет просто очень плохо с моей стороны. Но что это, сюжет все-таки вас затронул или художественная сторона? Во-первых, художественная сторона, во-вторых, игра актерская, во-третьих, сценарная работа, про которую просто гениальная сценарная работа, и в-четвертых, точка зрения. Да, вот с какого ракурса просмотрен, да. Это тема, которую я сейчас не буду называть, о чем фильм, чтобы люди смотрели, чтобы им было интересно смотреть. Эта тема рассмотрена в очень многих фильмах много-много раз.
много-много раз проработанная тема, но никогда не с этой точки зрения. То есть вот так ее никогда не просматривал. Ну и плюс я очень хочу, чтобы те люди, которые сейчас после того, как услышали эту передачу и этот фильм, пойдут смотреть его, я бы хотел обратить их внимание на задний план. Потому что на заднем плане всегда происходит очень минималистичное что-то, что дает подсказки. И вот то, что происходит на заднем плане, особенно там, я не помню имя этого актера, который играл молодой актер, секретарь, который пишет, записывает все это, да, вот его взгляды, его там действия, они просто гениально сыграны. Я считаю, что это гениальная роль второго плана, которую мог когда-либо человек сыграть, да. Вот, естественно, очень много фильмов, которые я люблю, которые я считаю, что это гениальные фильмы. Могу сейчас вам дать один совет, наверняка его вы не видели, потому что мало людей не видели этот фильм. Называется «Божественный свет». Это испанский режиссер. И тоже гениальная точка зрения. Вот с этой точки данную историю никогда никто не рассматривал. То есть ракурс просто сумасшедший. Посмотрите его и потом поделитесь. Продолжая тему Италии, надеюсь, вы еще не устали от Италии. Вот в одной из своих книг «The Game», это недавняя книга знаменитого современного эссеиста итальянского Алессандро Барико, вот он говорит, что что-то, что когда-то требовало глубоких размышлений, сегодня приносит удовольствие, если думать быстро. Вот как вам кажется, ускорение жизни вообще, ритмов жизни, сегодня сумасшедших ритмов, точно влияет ли на глубину наших мыслей? И как вам кажется, мы теряем способность глубоко размышлять все-таки из-за вот действительно этого бешеного ритма, которого раньше не было, и там наши предки этого не знают? Или все-таки причина просто нашей лени, пассивности какой-то? Я не считаю, что глубина мышления ушла куда-то, да, изменилась. Я бы даже сказал наоборот. Наверное, мы сейчас думаем глубже, чем когда-то думали люди. Я не считаю, что есть такая проблема. И я никак не связываю это с ускорением жизни. С ускорением жизни, например, в своей мухе эволюции я связываю незамечание, то, что люди перестали замечать мелочи. То есть вопрос не в глубине, а в замечании, то, что люди не замечают маленькие детали, которые очень важны, и они становятся черствыми, сухими из-за этого. То есть маленькие детали, они очень-очень важны для того, чтобы вот не потерять свою человечность, эмоциональность. Вот, и поэтому, что касается, пока я еще не устал, я давно устал от Италии. Да. Последние 10 минут я точно уже устал от Италии, так что давайте какой-нибудь, например, о Бельгии, например. Я бы хотела продолжить. Вот у вас есть работа «Гений», где вы наглядно показываете, как приходят гениальные мысли к творцу, да, и как, в общем, заставляют его бороться с собой, потом требуют незамедлительного какого-то действия, иначе он просто под этой тяжестью не выживет, да. Как вы сами ощущаете этот момент вот, в творчестве, когда пришло озарение? Как вы справляетесь с этим внутренним хаосом? Давайте сначала пару слов я скажу о гении, потому что недавно пока еще не опубликовано, поэтому я не буду пока еще называть имя автора, но очень известный в мире искусствовед, критик, написал про гениев одно очень интересное эссе, и я посмотрел на эту работу совершенно с другой точки зрения. Для меня это была одна эпохальная моя работа, которая там определила меня как художника, в частности, да. Но он совершенно с другой точки зрения рассматривал гениев, и это было как слишком глобально и даже пугающе для меня. Я испугался ответственности, которую когда-то взял на себя. Дело в том, что, как он пишет, значит, скульптура, как понятие вообще, в период архаизма она была статичной. То есть это статика, это статичные скульптуры с минимальным движением.
во время классицизма, классицизм именно этим и отличает архаику, тем, что скульптуры начали двигаться, то есть показывать движение, оказываются в движении. Я сейчас приведу для людей более или менее знающих скульптуру. Например, дискобол, лаокон — это первые такие очень активные, динамичные скульптуры, которые сделаны человеком. Да? И дальше, вот с этого момента, как классика начала искать динамику в статике, вот этот процесс не прекращался аж до 20 века. То есть все равно скульптура искала динамику в статике, беспрерывно продолжала искать. И чем более динамично получалась скульптура, тем она более получившейся считалась. Что сделали гении, как он пишет? Эта работа стала анимационной, то есть она задвигалась сама. Просто были найдены в каждом движении были найдены от 5 до 7 положений, в которых они были естественными и выражали какие-то новые чувства и новые понятия. Кстати, ту же попытку сделал в свое время Роден, когда он изобразил 3 скульптуры, одинаковые совершенно скульптуры, то есть одна и та же форма, одно и то же литье, 3 мужские фигуры, которые он поставил в 3 разных ракурсах друг рядом с другом. То есть это была та же попытка, и она получилась, но она была слишком минималистичной, то есть там было минимум движения, а здесь оказалось максимальное движение, какое могло быть. И он называет, вот этот искусствовед называет гениев манифестом в искусстве, то есть понятием, которое поменяло мировой ход истории искусства. И после гениев, после этой 5 маленьких совершенно таких скульптурок, искусство, то есть скульптура ушла в абстракцию. Отныне больше не актуально делать фигуративную скульптуру и пытаться найти движение, потому что максимальное движение уже найдено в гениях, и оно уже представлено миру. И вот тогда я совершенно иначе отнесся. То есть если до этого эта работа была лично для меня эпохальной, вдруг ее принимают эпохальной для всего мирового искусства. Это как бы история искусства, и это очень обязывает, и у меня аж как бы заикание начинается. А что касается поиска идеи, я думаю, что вот я предлагаю, да, всем людям, которые видят гениев, я предлагаю посмотреть, поменять местами, положениями и рассказать собственную версию истории. Это же абсолютно свободное проявление, потому что каждый человек, по-моему, рождается гением. Любой в мире человек рождается гением. Я это понял, когда понял, что все дети гениальны. Без исключения. Некоторых портят родители. Нет, детей портит жизнь. И не портит, просто каждого ставит в свою ячейку, как бы, да, то есть не могут все в мире люди в итоге быть гением, да, и у кого как жизнь сложится, у кого как вот этот пазл жизненный сложится, вот. Но дети всегда гениальны, поэтому я всегда знаю, что все рождаются гениями. И поэтому каждый может найти свою историю гения в этой 5 и рассказать в своей очередности, в своих положениях. Но моя история почему-то всегда... Вначале я предлагаю это, а потом я рассказываю свою историю, чтобы показать, как это работает. Когда я это показываю, то у людей больше не возникает желания искать свою версию. Знаете почему? Потому что все мы проходим через одно и то же. Все люди проходят через одно и то же. И, в общем-то, у нас есть что-то общее. Хотя бы что-то. Всегда что-то есть. Есть такое вирусное видео, где ребенок приносит картину своей семье, свою первую картину, и, родители как-то так посмотрели, а дедушка там стоит и аплодирует ему, зная, как... И там надпись: «Дедушка знает, как мстят обиженные художники». Вот ваша семья сразу оценила как-то ваши первые работы или все-таки скептически отнеслась к творческой карьере? До конца своей жизни мой отец не воспринимал меня как художника или вообще как... То есть вообще не воспринимал. Он считал, что я — это какой-то не получившийся гадкий утенок, который родился в семье, и вот в семье не без урода получился. Вот так вот относился мой отец до конца своей жизни. Он так и не принял меня в плане художника, потому что это был мой выбор, он был очень против, и я настоял на своем выборе.
А мама всегда верила, мама всегда сама меня вела на какие-то художественные там кружки, там школы и так далее. Но, естественно, это армянская традиционная семья. У мамы было не так много голоса в семье, соответственно, она не все решала. Вот. А, И, естественно, если глава семьи относится к этому вопросу именно так, то это распространяется и на всех остальных в семье. То есть, в принципе, он сумел, например, остановить творческие порывы моей сестры. И творческие порывы брата тоже остановил. Но на мне он сломался, как бы, да, то есть ему не удалось меня сломать. И при этом сестра и брат, им было и обидно, что я все-таки, и радостно, что я получился, в общем-то, да, то есть, а, но, а, но воспринимать, я не считаю, что моя семья сейчас меня воспринимает даже. А, так, как воспринимают остальные хотя бы. Это всегда так, и это нормально. Это в любой семье так, когда в семье, когда это твой, да, свой, ты, ты не смотришь на него как на что-то очень особенное. Ты смотришь на него как на своего, потому что ты видел, как он писает в горшок. И для тебя это уже все. Это ломает как бы вот эту всю возвышенность То ситуации. есть это вполне естественно. Это вполне естественная реакция, да. Вы представляли Армению на международной престижной выставке и были удостоены очень престижной награды Лоренцо или Манифико, золотой медали за проект «Муха». У меня возник вот такой вопрос. Там вы объясняли, каким видит мир муха, да, существо, которое все ненавидят. Вот должны ли мы вообще полюбить то, что мы ненавидим, и ваша идея, вот эта метафора, да, надеть эти очки, увидеть мир ее глазами. В вашей жизни вообще был момент, когда вы что-то отвергали, а потом полюбили? Ну, вообще полюбили то, что отвергали. Вы знаете, мы ничего никому не должны. Мы не должны любить то, что мы ненавидим. Абсолютно нет. Вопрос не в этом. Задача данной мухи не в этом. Мы должны, наверное, или же имеем право знать, как это сделать. И мы можем использовать это знание в тот момент, когда мы захотим это сделать. Но мы абсолютно не должны. Право ненавидеть — это мое личное и право, как бы и право любого человека. И никто это право не отменял. Понимаете? То есть, вот в тот момент, когда ты понимаешь, что тебе эта ненависть не нужна больше, или она мешает тебе жить, или ты просто больше теряешь, чем находишь в этой ненависти. В этом случае, да, ты можешь воспользоваться тем знанием, которое дала муха. Тем способом, который я предложил, той философией, которую я предложил через муху. Но это не означает, что мы должны и мы обязаны это делать. Нет, я ненавижу, и я ненавижу своих врагов, я ненавижу людей, которые украли мое искусство, мою культуру, мою историю. Я ненавижу людей, которые уничтожали мою нацию и до сих пор продолжают ее уничтожать. Я ненавижу, и я буду ненавидеть, и я имею на это право. То есть вопрос — это когда уже такое мучение, да, возникает, что это сознательный выбор человека. Это сознательный выбор. Да, бывают случаи, когда ты хочешь сделать этот сознательный выбор. Ты пришел к тому, что тебе пора сделать этот сознательный выбор. И поэтому это всего лишь рецепт, как это сделать. Это всего лишь философия, как это сделать. И вы знаете, что интересно, что когда победа случилась, что было крайне неожиданно для меня и крайне невозможно вообще, чтобы эта победа случилась. Неважно, какую ты работу понес, что ты сделал. То есть, что ты туда принес, какого качества или какой философии эта работа. Во Флорентийском биеннале победить, придя туда в первый раз, Вини Види Вичи — это не про это. То есть это практически невозможно. Это мафия. Но случилось так, что как бы я победил. Это отдельная история, как это случилось. Вот. Но когда случилась победа, то президент этого биеннале, который как бы главный президент этого биеннале, он объявил со сцены, что... И это было для меня открытием тоже. То есть люди увидели в моей работе больше, чем я сам увидел.
То есть они увидели, и я, когда он сказал, я это тоже увидел. Он не заложил, а он увидел. Он сказал, что неудивительно, что первое христианское государство, представитель первого христианского государства принес вот эту философию на эту выставку. Иначе и быть не могло. И для меня «Муха» стала не космополитичной работой, а именно армянской работой. Она получила для меня, как бы возобрела национальность, что очень... Я себя обвинял в том, что в этой работе нет ничего национального. Оно такое вот всеобщее, да? Но вот оказалось, что она все-таки армянская во своей философии. А вот у вас есть работа «Ереван», которая всем известна своей беспрерывной линией, да? Я хотела узнать, что для вас эта линия, ваша техника беспрерывной линии? То есть это бесконечность, это какое-то внутреннее равновесие или что это? Нет, беспрерывная линия — это не бесконечность, потому что она имеет начало и имеет конец. Да. Это не бесконечность. Есть работы, где начало и конец соединяются, и вот тогда это превращается в круг или в окружность. Если его расправить, то это превратится в окружность. В армянском языке есть просто прекрасное слово, которое даже многие армяне этого слова не знают и не используют. Шаравьех называется. Для меня линия — это тот процесс, через который мы проходим. Это тот путь, который мы проходим и в физической, и в ментальном понимании, в физическом и ментальном понимании этого слова. Поэтому линия — это мой способ самовыражения в искусстве, потому что я хочу рассказать. Я рассказываю в своей картине что-то, и я делаю это непрерывной линией, потому что мой рассказ, он непрерывный, он имеет начало, имеет конец, но он непрерывный, он не скрещивается. То есть я не возвращаю свою линию и не скрещиваю его для того, чтобы эта линия оставалась чистой всегда, чтобы она всегда имела возможность проследовать, проследиться. Вот, и это мой стиль рисования с раннего детства. Я так рисую с очень раннего детства. И был период жизни, когда я искал какие-то другие способы самовыражения и другие почерки свои. Но в итоге я опять вернулся к тому, с чего я начинал, потому что я понял, что вот я — это вот я. Вот он я, как бы. И зачем я ищу себя еще где-то? Вот здесь я, и это мое. И мне нужно развивать вот это. И линия развилась, сейчас стала совершенно другой иногда, да, то есть, оставаясь при этом линией. Вы вчера были у меня в мастерской, видели разные воспроизведения этой линии. И, в общем-то, тем самым я вошел в живопись именно этой линии. Творцам очень часто присуще такое человеческое качество, ничто нам, да, как говорится, человеческое не чуждо, зависть. Вот вас лично когда-либо одолевало это чувство, и как вам кажется, как творческим людям бороться с этим качеством? Вот вы знаете, я прекрасно понимаю это чувство теоретически, но никогда не чувствовал в себе на практике. Я даже удивляюсь, я хочу понять, как это выглядит. Почему? Потому что никогда в жизни у меня не было понятия зависти к кому-то, у кого-то что-то удалось. У меня было что-то другое. Я говорил, почему, что нужно сделать, чтобы мне тоже это удалось? Всего лишь. У меня возникало желание, да, было вот что, вот, например, я слышал там шикарную песню, да, или там просто сумасшедшую найденную песню, я говорил, это так хорошо, как будто я написал. Знаешь, не потому, что я хорошо пишу, а потому, что мне бы хотелось это написать. Вот это было так круто, что мне хотелось бы, чтобы я был автором этого. Вот это желание было. Я восторгался этим. Или же, когда я занимался еще украшениями, я ездил на разные выставки и всегда искал что-то интересное. Мне было интересно, а кто-то делает что-то интересное. И если я находил что-то интересное, я просил показать мне автора, чтобы я обнял и поцеловал его, потому что это меня так радовало. Я был самым счастливым человеком в этот момент, потому что я нашел что-то интересное. Вы понимаете, то есть вот зависть для меня — это непонятное чувство, потому что любая удача кого-то — это лесенка к моей удаче. То есть это для того, чтобы он раскрыл мне дорожку, он показал мне путь, он открыл мне дверь, чтобы я тоже удался. И
Завидовать этому? А как можно этому завидовать? Как можно завидовать человеку, например, который шел перед тобой, открыл тебе дверь, чтобы ты прошел? Как можно этому завидовать? Это же ненормально, я думаю, да? Поэтому я этого не понимаю. Хотя при этом я очень часто с этим сталкиваюсь, с завистью по отношению к себе, к сожалению. Я очень часто с этим сталкиваюсь. А, и я понимаю это, но мне жалко этих людей. Просто жаль от всего сердца. Потому что это означает, что эти люди не самодостаточны, и они никогда не поверят в себя, и они никогда ничего хорошего не сделают. И они это понимают, и поэтому им завидно, что я что-то сделал лучше. Хорошо, осталось очень мало вопросов. Для любви не обязательно быть любимым. Можно делиться своей любовью с миром, не ожидая ответа. Кажется, я вот слышала это у вас в одном из ваших выступлений. Как это понимание отражается в вашей жизни, в вашем творчестве? Что для вас это означает? То есть отдавать любовь без гарантии взаимности и какие чувства пробуждает? Вы знаете, это, наверное, приходит с возрастом, потому что в разные периоды своей жизни я думал именно про любовь я думал о любви, я думал по-разному. Это все-таки эволюционное чувство, что оно основополагающее чувство, такое базовое наше чувство, на котором мы как бы существуем. Поэтому это чувство, наверное, все-таки эволюционирует вместе с нами, да, оно становится мудрее с жизненным опытом. Может быть, есть периоды жизни, да, или же там, я не знаю, возраст, когда для тебя любовь обязательно должна иметь отдачу. В самом детском периоде, когда ты еще совсем младенец, эта любовь, она должна быть к тебе, а не ты. Да, когда мы младенцы, нужно, чтобы нас любили, а мы тогда не совсем понимаем, любим мы или нет. Когда чуть-чуть вырастаешь, это начинает становиться взаимностью, и тебе важна взаимность. Потом чуть более старше, если все правильно, развитие правильно идет и никаких патологий нет, ты перестаешь нуждаться в ответе. Ты перестаешь нуждаться в зеркале, ты перестаешь, потеряется этот нарциссизм, да, то есть ты не видишь себя в другом человеке, ты не пытаешься найти себя в другом человеке. И что интересно, когда ты приходишь к этому понятию, вот к этой философии, к этому уровню сознания, самосознания, то прям любовь брызжет на тебя, прям ты заваливаешься этой любовью, потому что все тебя любят, и ты не знаешь, как из-под этого просто выйти. А, Я люблю. Я люблю много, я люблю обильно, я люблю бесконечно, безгранично. Это горючее моей жизни. Топливо, да? Топливо, да. И последний наш вопрос. С каким произведением искусства другого художника, это может быть известная работа или не очень известная работа, вы себя ассоциируете? Сложно сейчас сказать, это сложный вопрос. Для некоторых я ассоциируюсь со своим ухой, а для некоторых я ассоциируюсь со своими гениями. Кстати, сейчас такой эксклюзив маленький сделаю во время вашей передачи. Гениев я делал, смотря в зеркало. То есть я выставил в маленьком зале, потому что у меня не было натурщика, чтобы улавливать вот эти движения. И поэтому я постелил ковер, поставил зеркала, большие зеркала, и сам начал вставать в эти позы и запоминать эти позы для того, чтобы потом ваять эти позы. И человек, который знает скульптуру или знает пластическую анатомию, он сразу это видит в пропорциях гения, он сразу видит мои пропорции, он резко ловит их. Так случилось в Париже. Мадам Клодель, очень известная галерейщица в Париже, впервые, когда увидела Гениева, она посмотрела на меня и говорила: все понятно. То есть она сразу это уловила. А что касается моего восприятия себя, я, по-моему, себя еще не нашел. Я еще себя не нашел, я еще не сделал ту работу, в которой я буду себя ассоциировать, или же я еще не притворил ее физически в жизнь, потому что она есть, но я о ней не буду говорить. Это те скобки, которые у нас, то ружье, которое у нас было в середине, в начале передачи, сейчас выстрелило. Вот эти скобки я раскрывать не буду. Мы будем ждать когда-нибудь, да, когда они раскроются. Весь мир узнает правду. Когда Господь пожелает. Спасибо вам большое за ваше участие. В мире, где порой забывается ценность внутреннего мира и человеческой души,
Работы Армана Нура — это словно живые послания, которые пробуждают в нас любовь к знанию, уважение к культуре, веру в красоту человеческого духа. Его творчество глубоко связано с армянской культурой и национальными ценностями, с историей, с памятью народа. Через свои работы Арман Нур укрепляет культурное наследие, делая его действительно живым для современных и будущих поколений. И учит нас гордиться своими корнями. Арман Нур показывает нам, что настоящая сила искусства заключается в том, чтобы менять сердца и делать мир добрее и светлее. Дорогие слушатели, вдохновляйтесь искусством Армана Нура и до встречи в следующем выпуске. Пойду с собой знакомиться.